Привет! Сегодня я расскажу вам видео, надеюсь, будет долгое, потому что эта клавиатура, на мой взгляд, самая лучшая сейчас на рынке игровых клавиатур, по моему мнению, потому что я пользуюсь предыдущей моделью RGB Strafe от Corsair, и вау, K95 Platinum. Я ее сегодня распакую, и будет на нее тест. Смотрите, сколько здесь подсветки. Боже мой, я обожаю подсветку. Поддержите меня оценками, пожалуйста, и досмотрите видео до конца. Сейчас я сделаю распаковку, первые впечатления, и в этом же видео сделаю вам уже обзор и тесты, и какое-то время попользуюсь. Итак, Corsair Gaming K95 RGB Platinum, просто шикарнейшая клавиатура, это флагман, просто флагман, самая лучшая клава от Corsair, ну, на мой взгляд. Здесь переключатели MX Cherry и Speed RGB. Давайте откроем, это транспортировочный чехольчик. Впитало в себя все хорошее от моей прошлой модели, от Strafe. Здесь есть все, что мне не хватало. Это и еще больше подсветки. Здесь, смотрите, задняя сторона вся подсвечивается. Супер. Все то же самое, что было в прошлой, и еще лучше. Пару слов про мою прошлую клавиатуру. Это Corsair модель Strafe. Здесь потрясающая подсветка. Ну, вы знаете, если смотрите мой канал, я ей постоянно пользуюсь уже, наверное, больше года. Здесь есть классное отделение, в котором я храню карточки памяти. Очень удобно что-то поставить, и они у меня всегда на виду. Из фишек есть настройка регулировки подсветки, 3 режима, плюс отключение клавиши Windows. И есть USB, чтобы можно было подключить любое устройство. Клавиатура шикарная, всем советую, прям очень доволен, но настало время двигаться дальше. Есть барабан для регулировки громкости, это безумно удобная вещь. Мотнул, увеличил, мотнул, уменьшил громкость, вообще можно выключить. Настраивается здесь до 3 профилей, то есть здесь у нас 6 макросов, и могу до 3 профилей настроить. Для чего угодно, ну, либо для видеомонтажа, либо для игр, либо просто для использования, например, системы операционной. Здесь функциональный клавиш, который тоже отвечает за подсветку и за отключение клавиши, ну, скажем так, игровой режим клавиши Windows, чтобы у нас игра не вылетала. По стоимости стоит прям как очень хорошая клавиатура. Где-то от 15 тысяч рублей до 19 тысяч рублей можно найти. Но в среднем где-то так 17-18 тысяч. Это продается в Российской Федерации. На коробке слишком много информации, но так, чтобы быстренько. Здесь, кстати, 8 мегабайт встроенной памяти в самой клавиатуре. И при помощи вот этой клавиши настраиваются 3 профиля. Ну, они переключаются при помощи этой клавиши. Есть сквозной USB, то есть толстый провод отходит от клавиатуры, подключается 2 разъема в компьютер. Один у нас работает на подключение устройств, и второй для подключения самой клавиатуры. Здесь сноска, что 6 программируемых клавиш. Здесь динамическая Multicolor Per-Key Backlighting. То есть у нас каждая клавиша отдельно может быть настроена своим любым цветом. Про барабан упомянули. Мощное ПО для настройки всего этого просто перформанса. Реально это можно назвать так. В ночное время просто будет дискотека. Немножко изменилась подкладка под запястье. Она у нас теперь двухсторонняя, ее можно менять местами. Давайте откроем и уже достанем эту красавицу. Ну, кто бы что ни говорил, клавиатуры от Corsair прям вообще полюбил. Просто безумно. Все остальные, ну, для меня они не такие, наверное, красивые и не такие удобные. Вот того, что мне реально не хватало, это макросы и это регулировка громкости. Потому что клавишами я, честно, уже просто задолбался это делать. Коробище просто тяжеленное. Ужас какой! Сколько она весит? Мне кажется, килограмма 1,5-2. Прям очень тяжелая. Так, немножко наверх ногами. Но откроем. Я первый после завода ее открываю. И до меня еще никто не трогал. Просто шик. Смотрите, черненькая. Так, достаем
Ух ты, тяжелая, как в принципе и предыдущая. Так, клавиатура. Здесь у нас достается кабель, который довольно-таки толстый, два плетки, и вот на конце у нас выходит два USB. Сделано серым цветом, подключаем, один работает на подключение USB, другой на подключение клавиатуры. Хочу сразу отметить, что материал клавиатуры стал совершенно другой. Это теперь у нас алюминий снизу, под клавишами, сверху. И он такой, знаете, как не просто кусок алюминия, а текстурирован немножко. Ну, первое впечатление, это безумно вкусно пахнет. И вот оно, колесико. Ой, как я тебя давно ждал. Ах, ну да, еще очень удобно, это управление плеером, отдельные клавиши. Клавиатуру пока положу. Что еще идет в комплекте? Что здесь интересно такое? Ну да, как и в предыдущей, это сменные клавиши, которые можно поменять на такой, не знаю, серый пластик. Эти клавиши с текстурой, ну, подразумевается, что пальцы будут меньше скользить по вот этой поверхности. Есть удобная клипса, при помощи которой любая клавиша снимается с клавиатуры, и все это дело вставляется заново. Немножко макулатуры, уже не терпится все это дело подключить. Сейчас open here. Окей. Так, по бокам все это дело открывается. Давайте это сделаем. Йо, вот это вот тяжелая штука. Понятно, почему упаковка была такая тяжелая. Все, в коробке больше ничего нету. Убираем. Теперь понятно, куда вся тяжесть девается здесь в упаковке. Офигеть, чтобы подкладка под запястье столько весила. В этом случае это никакой не минус, потому что вы же с собой не таскаете. Эта сторона более soft touch, здесь более ребристая. Ну, поставлю soft touch, как-то такая она приятная на ощупь. На магнитиках. Вот, в этом случае это большой плюс, потому что она весит прям очень много. Я специально еще весы протащил, чтобы самому понять. Почти 400 грамм. Одна вот эта вот накладочка весит двухсторонняя. Ну, блин, ощущается очень круто. И сама клавиатура весит килограмм 200. Итого, вот как раз 1,5 килограмма. Клавиатура, которая весит 1,5 килограмма. Круто. Пробуем подсоединить. Я думаю, что надо приложить немножко усилий. Так, с одной стороны так неудобно. Раз, два. Все. Встало. Вот это очень приятная поверхность. Смотрите, я так понял, это можно быстро менять. Захотел, чтобы руки не соскальзывали. Хопа, сразу ребристая поверхность. А звук какой. Даю вам шанс оценить и самому полюбоваться. Сравнение двух клавиатур K95 Platinum с макросами. Они, кстати, смотрите, уже как раз такие вот ребристые установлены. И вот можно сделать как раз вот эти AWSD, как у меня на моей клавиатуре сделано. По внешнему виду, ну да, она просто уже пыльная, старая, я ей пользовался уже больше года. Это новая только из коробки, но она, да, пока такая черненькая. Очень круто смотрится алюминий по сравнению с пластмассой. Но в этой клавиатуре нету вот этой подставочки под всякие SD-карты, я использую, это удобно было. Смотрите, насколько мощнее и больше сделана подставка под запястье, чем здесь. Ну, она просто пластмассовая, рисунок сохранился, но здесь теперь он у нас прям такой soft touch, резина. Здесь просто пластмасса. И намного, конечно, удобнее. Получается, она выше поддерживает здесь даже, где-то вот пол мизинца. И из-за этого в любом случае будет удобнее. Насколько помню, здесь MX Silent, по-моему, стоит. И вот, слушайте, по сравнению, да, она намного громче, но в ней больше подсветки. Есть барабанчик управления звуком, клавиши мультимедиа, чего нету там. Но я отправляюсь ее тестировать, разбираться в настройке подсветки и так далее. Скоро увидимся. Прошло 3 дня, как я пользуюсь клавиатурой K95 Platinum. Расскажу вам про нее. Итак, чтобы вам было удобнее, есть одна камера, есть вторая камера, которую я переведу потом еще ближе на клавиатуру. Сейчас компьютер выключен. Это режим стендбая. В таком режиме у меня подключено питание к компьютеру, но
сам он не работает до того момента, пока не нажму клавишу «Включить». У меня работает подсветка монитора, у меня работает подсветка мышки, соответственно, если она без провода, она разряжается, да, это минус. И клавиатура, она просто светится, красиво озаряет комнату, просто приятно глазу. Такую штуку можно включить, можно выключить, но приятно видеть, когда у тебя компьютер просто выключен, блин, это красиво. Запускаем компьютер, клавиатура понимает, что эй, компьютер заработал, сейчас вам все покажу, как там программно все происходит. Все загрузилось, это первый режим работы. Напомню, что здесь 3 режима, которые можно менять при помощи вот этой клавиши и назначить на каждый режим разную подсветку. Сейчас стоит одна, но это мы сейчас все сделаем в ПО. Вот как все это выглядит красиво сзади. Вот эта полоса просто безумнейшая. Все идет кругом, все мерцает. Мне нравится в клавиатурах Corsair, что клавиши приподняты. И снизу как раз эти белые элементы, они как раз и подсвечиваются. Так, ну переместимся в программную часть. Программка здесь новенькая, Corsair Utility Engine. И здесь есть доступ ко всей твоей периферии, которая подключена. У меня это Void Wireless гарнитура для игр. Есть K95 RGB Platinum. Здесь я как раз могу ее настроить. И всякие демо-штучки. Вот, к примеру, коврик для мыши тоже потрясающий. Мне кажется, я такой себе хочу. Мышка новенькая, правда проводная, но мне нравится сейчас, что есть у меня беспроводная, это безумно удобно. Так, ну давайте приступим к настройке K95 Platinum. Здесь повторяется все то же самое, что вы сейчас видите на самой клавиатуре. Действия. Здесь как раз эти самые макросы настраиваются, которые у нас слева присутствуют. 6 клавиш, добавляем первый, и здесь, ну, к примеру, чем вы пользуетесь. Хочу я постоянно при монтаже делать шаг назад. Например, там либо Ctrl-Z, либо Ctrl-Alt-Z. Я вот предпочитаю Ctrl-Alt-Z, потому что так можно дальше пойти. Еще раз запишем. Хоп, и останавливаем запись. Все, макрос создан. Мы его вешаем, к примеру, на G6. Все. Ну и так, в принципе, скажем, макросом делаем на G5 макрос, ну, не знаю, какой макрос сделать. Ну, к примеру, макрос Alt-Enter. То, что я использую обычно в Windows. Все, G5 и G6 готовы. Пункт подсветка. Здесь можно сразу создать несколько сценариев, которые можно при помощи таких вот переключателей включать и выключать. К примеру, дождик, спиральный радуга. Можно и то вместе будут. Так, странно, почему сейчас она не действует. Ну окей, ладно, не столь важно, потому что иногда она прям и то делает. Могу добавить еще одну подсветку и ее назвать, к примеру, визор. Будет там влево-вправо кататься. Вот так вот выключаем. И плюс с разными цветами она меняется. Можно сделать двумя цветами, к примеру, синий и красный будет меняться. Можно, к примеру, цвет на зеленый поменять. Ну, видите. Все это еще не так просто. Есть режим дополнительный, который открывает нам возможности вообще к такой тонкой настройке клавы. К примеру, смотрите, создаем новую подсветку. Я сказал. Статичный цвет. Ну, к примеру, пульсация, сплошная волна. Делаем волну, и здесь плотность. Мы можем добавить несколько маркеров. При помощи этих маркеров мы можем настроить как раз плотность подсветки. Сейчас создал цвет, создал плотность, и теперь выделяю, к примеру, на всей клавиатуре. Так, как ее потащить-то? Вот так вот. Плюс можно еще даже верхний выделить. Ну, к примеру, так. Вот так вот надо все выделить. После этого, смотрите, у меня будет как раз меняться. Здесь, вот смотрите, зеленая. Сейчас еще раз покажу. Вот так вот делаем. Зеленая, розовая. То есть она идет, меняется. Можно настроить любой свой цвет. Плюс маркеров этих можно еще больше сделать. К примеру, здесь хочу, чтобы немножко в синенький переходило. Вот. Немножко синеньким идет. Также можно настроить и градиенты и так далее. Здесь очень тонкая настройка. Плюс можно каждую клавишу, если я делаю статичный цвет, то, к примеру, я хочу клавишу D подсветить зеленым. Дальше. Статичный цвет. Клавишу S я хочу подсветить красным. Ну, розовым получилось. Вот так вот, красным. И можно еще менять какую яркость. Так, самая яркая. Клавишу F я хочу подсветить белым. Точнее, надо было еще раз добавить. И вот отдельно клавишу S назначить вот так вот. И так можно всю клавиатуру прям назначить, как тебе нужно. Это режим дополнительно. В нем можно настроить как раз клавиши отдельно для себя. Но
В таком варианте все это намного, конечно, проще делается. Здесь у нас есть 3 профиля. Вот они, первый, второй, третий. Значит, в них у нас, смотрите, в первом у меня включена цветовая радуга, получается, горизонтальная. Да, она меняется как-то непонятно. Во втором профиле у меня включен дождик. И в третьем у меня статичная. Так, ну а если я здесь поменяю подсветку в третьем профиле, радуга, импульс, ну, к примеру, вот так вот пульсация будет у меня, подсветка печати. То есть нажал и поехало, все. Третий профиль. И вот здесь я, смотрите, могу менять первый профиль, второй профиль, дождик и третий профиль. Соответственно, на эти все 3 профиля я могу сделать разные действия, разное быстродействие. И все. В принципе, 3 профиля разные настраиваются. Довольно-таки легко при помощи одной клавиши реально перемещаться то, что тебе нужно. К примеру, захотел, сделал для монтажа себе удобную клавиатуру для печати, либо просто для красоты, когда он у тебя просто стоит и мигает. Так, ну вернусь к обычному рабочему профилю первому. Дальше у нас быстродействие. Здесь можно при включенном WinLock, это клавиша вот эта Windows, включен, выключен. Игнорирует Alt-Tab, Alt-F4, ну здесь, короче, настраивается быстродействие, окей. Что еще в программке удобно? Общие настройки. Здесь можно скорость опроса включить-выключить, ну, точнее, сделать поменьше. Раскладку поменять. Память устройства можно вообще всю стереть, типа обнулить ее. Здесь же появляются обновления. То есть, если нажимаю, прошивка 1.06.115 обновить. Если есть, то загружает. Вот она, походу, есть. Поэтому, видите, пошла загрузка. Так, ну еще покажу вам подсветки, какие есть. Соответственно, на вот автомате у нас стоит спиральная радуга. Можно сделать побыстрее. Ну, это слишком, мне кажется, быстро. Я ее сделал медленно. Можно сделать против часовой стрелки, либо по часовой стрелке. Радуга. У нас получается либо снизу вверх, либо, ну, здесь можно вниз она идет. Можно влево, вправо сделать. Дальше визор. Можно побыстрее сделать, будет так бегать. Можно помедленнее. Можно сделать всеми цветами радуги. Сейчас она у нас меняется. Либо можно статичные сделать какие-то 2 цвета. Дождик. Тоже очень круто выглядит. Можно быстрый дождик сделать. Такой вот. Смена цвета. Просто сплошной цвет меняется. Импульс. Будет мигать. Ну и, соответственно, можно побыстрее все дело сделать. Цветовая волна. Можно побыстрее. Влево направо, справа налево, ну, разные вариации. Подсветка печати, печатаем, подсвечиваются клавиши, потом они гаснут. Дальше пульсация, тоже классно. Из того места, где мы нажали, идет пульсация по всей клавиатуре. Насколько круто вот это сделана задняя сторона. Кстати, каждый из этих светодиодов, которые сзади находятся, их также можно настроить на разные цвета. Еще большой плюс, такие клавиатуры в игрушках, к примеру, в GTA 5, ну, поддерживают у нас как бы визуализацию. Когда за нами гонится полиция, у нас клавиатура будет светиться красно-синим. Это очень прикольно работает. Так, ну у меня сейчас просто GTA-шки на компьютере. А, нет, есть, ну ладно, я сейчас запускать не буду, слишком долго. И просто статичный цвет, белый, пожалуйста, тоже довольно красиво выглядит. Можно плотность, к примеру, сделать вот такую, еле-еле подсвечивающуюся. Можно яркую. Но мне больше всего нравится спиральная радуга, поэтому я ее оставлю. Медленно, все. Что там по управлению мультимедиа? Так, давайте. Так, здесь я включу профиль первый. Окей. Что по... Вот так вот я выберу здесь профиль первый, чтобы у меня оставался. Что у нас по управлению мультимедиа? Очень удобно вынесена клавиша управления. Смотрите, например, запускаем музон. И просто переключаем вперед, назад, play, стоп. И очень легко регулируется громкость при помощи барабанчика. Можно одной клавишей выключить звук. Просто супер удобно. Сидишь, переключаешь, что хочешь. Хоть фильм мотаешь, хоть музыку. Что мне неудобно показалось, это после клавиатуры, в которой нету G-клавиш, либо они находятся в другом месте. Когда ты играешь в игрушки, обычно на Ctrl ты приседаешь. Ну, то есть играешь и вот на Ctrl приседание. Здесь же происходит, не знаю, мозг автоматом работает, он на G6 нажимает. То есть либо приходится G6 назначать на Ctrl, ну, либо как-то аккуратненько, ну, это слишком непривычно, вот здесь вот Ctrl пользоваться. А ты же когда играешь, ты вот мизинцем нажимаешь, получается, полностью, он же у тебя не вот так вот, не скрюченный, сверху нажимает. То есть приходится как-то вот так аккуратнее в классе и не нажимать остальные клавиши.
либо делать на G6. Вот, это то, что мне вот здесь было неудобно. По работе операционной системы это очень удобно, если мы не играем. Хочу отдельно выделить, конечно, вот эту подставку. Раньше она у меня была тоненькая, здесь прям руки лежат офигенно. Она еще такая прохладненькая, мы с вами взвешивали, она весит почти 400 грамм. И можно менять две накладки. Мне вот больше понравился Soft Touch, нежели чем такая более ребристая. Здесь она такая прям тверденькая, но реально, чтобы руки не скользили. А Soft Touch сторона прям очень приятная, прям мягенькая, прям потрясающая. Ну, надеюсь, все вам рассказал в этом обзоре. Здесь еще 3 степени подсветки, то есть выключить слабое, среднее и сильное. Да, в принципе, и все. Ставьте пальцы наверх, пишите комментарии, какими клавиатурами пользуетесь вы. Ну и покупайте, потому что тема, конечно, вообще офигенная. С вами был Илья, до новых встреч, пока! Don't stop now. Isn't it strange how we're safe and home? Till the counting days until the second call.